Центр «Легкое дыхание» приветствует вас. Я Сюзанна, энергетический психолог, тренер EFT, Emotion Freedom Technic, техники меридионального простукивания. Буду вашим гидом в мир бесконечных возможностей. Будьте уверены, что никто вас не потревожит во время прослушивания этой записи. Посвятите этот момент себе. Лучше, если это будет время перед сном, так, чтобы все дела уже были сделаны и ничто вас не отвлекало. Данная аудиозапись предназначена для привлечения любимого человека в вашу жизнь, а также для достижения гармонии в себе. Прослушивая эту запись перед сном, вы посылаете чистый сигнал вашему подсознанию. Хороший глубокий сон позволяет расслабить ваше тело и освежить разум. И когда вы проснетесь утром, вы будете чувствовать необычайную легкость и спокойствие. Уверенность в ваших возможностях изменить свою жизнь к лучшему. А сейчас давайте начнем. Закройте глаза. Сделайте длинный, медленный вдох через нос. Удержите немного дыхания и выдохните спокойно через рот, на выдохе отпуская все мысли. Итак, вдох через нос, задержите немного дыхания и выдохните спокойно через рот. Позади день, и сейчас это время для вас, чтобы успокоить свой ум и хорошо отдохнуть. Прослушивание легко и естественно принесет вам излечение и восстановление. Все, что вам будет нужно, это просто расслабиться. Просто раскрыть себя и дать вашему уму и телу принять эту информацию. И вам не обязательно внимательно слушать меня. Даже если вы уснете, ваше подсознание запишет все, потому что оно всегда слышит и никогда не спит. Подсознание, в отличие от сознания, никогда не критикует и не анализирует информацию. Поэтому, следуя простым аффирмациям, мы пропишем положительную программу для привлечения в вашу жизнь любимого человека и счастливые события. Как только положительные мысли станут для вас привычными, ваша жизнь изменится. А сейчас сфокусируйте ваше внимание на глазах. Отмечайте, как веки становятся все тяжелее и тяжелее. Слушайте ваше дыхание, оно становится легким и свободным. Следуйте вашему дыханию, дыхательная волна поднимается вверх и спускается вниз, глубоко вниз. Расслабьте живот и просто дайте дыханию стать глубже. Держите внимание на вашем дыхании. Почувствуйте пульсацию в каждой клеточке вашего тела. Эта пульсация – часть всего живого. Почувствуйте себя частью всего живого, частью Вселенной. А сейчас сделайте хороший глубокий вдох через нос. Задержите дыхание, посчитав до четырех. И отпустите, сделав спокойный выдох через рот. Итак, вдох через нос. Посчитайте до четырех. И спокойный выдох. Позвольте вашему телу погрузиться глубоко в расслабление вместе с моим счетом. 8.
6. Погружаемся глубже. 5, 4, 3. Отпускаем напряжение. 2, 1, 0. Отпускаем все мысли. Отпускаем напряжение. Отпускаем мысли. И сейчас мы будем повторять специальные слова-ключи ко внутреннему миру. Эти слова откроют прямую линию между сознанием и подсознанием. Внутренний мир. Внутренний мир. Внутренний мир. Эти слова «внутренний мир» открывают путь к спокойному мировосприятию и углубляют внутренний мир и покой. А сейчас вы готовы к привлечению в вашу жизнь любимого человека и счастливые события. Мы будем повторять по 3 раза слова аффирмации, чтобы они глубоко укоренились в вашем подсознании. Я наслаждаюсь пребыванием самой собой. Я наслаждаюсь пребыванием самой собой. Я наслаждаюсь пребыванием самой собой. Я необыкновенный и уникальный человек. Я необыкновенный и уникальный человек. Я необыкновенный и уникальный человек. Чем больше я люблю себя, тем больше людей вокруг любят меня. Чем больше я люблю себя, тем больше людей вокруг любят меня. Чем больше я люблю себя, тем больше людей вокруг любят меня. У меня есть много прекрасных качеств. У меня есть много прекрасных качеств. У меня есть много прекрасных качеств. Я позитивный и радостный человек. Я позитивный и радостный человек. Я позитивный и радостный человек. Я бескорыстный и светлый человек. Я бескорыстный и светлый человек. Я бескорыстный и светлый человек. Я полон любви и добра. Я полон любви и добра. Я полон любви и добра. Я прекрасен как внутри, так и снаружи. Я прекрасен как внутри, так и снаружи. Я прекрасен как внутри, так и снаружи. Я наслаждаюсь общением с новыми людьми. И новые люди наслаждаются общением со мной. Я наслаждаюсь общением с новыми людьми. И новые люди наслаждаются общением со мной. Я наслаждаюсь общением с новыми людьми. И новые люди наслаждаются общением со мной. Мне интересны новые люди. И я вижу их внутреннюю красоту. Мне интересны новые люди, и я вижу их внутреннюю красоту. Мне интересны новые люди, и я вижу их внутреннюю красоту. Я принимаю людей такими, какие они есть.
Я принимаю людей такими, какие они есть. Я принимаю людей такими, какие они есть. Я отпускаю все проблемы прошлого, но я помню все лучшее, и оно остается со мной. Я отпускаю все проблемы прошлого, но я помню все лучшее, и оно остается со мной. Я отпускаю все проблемы прошлого, но я помню все лучшее, и оно остается со мной. Я прощаю и отпускаю всех, кого надо простить, и они меня прощают и отпускают. Я прощаю и отпускаю всех, кого надо простить, и они меня прощают и отпускают. Я заслуживаю счастья. Я заслуживаю счастья. Я заслуживаю счастья. Я достойна настоящей, чистой, постоянной любви. Я достойна настоящей, чистой, постоянной любви. Я достойна настоящей, чистой, постоянной любви. Я привлекаю счастливого, любящего человека в свою жизнь. Я привлекаю счастливого, любящего человека в свою жизнь. Я привлекаю счастливого, любящего человека в свою жизнь. Этот счастливый, любящий человек готов встретить меня. Этот счастливый, любящий человек готов встретить меня. Этот счастливый, любящий человек готов встретить меня. Я нахожусь в правильном месте в нужное время для нас, чтобы встретиться. Я нахожусь в правильном месте в нужное время для нас, чтобы встретиться. Я нахожусь в правильном месте в нужное время для нас, чтобы встретиться. Этот счастливый, любящий человек восхищен моей уникальностью. Этот счастливый, любящий человек восхищен моей уникальностью. Этот счастливый, любящий человек восхищен моей уникальностью. Я счастлива быть такой, какая я есть. Я счастлива быть такой, какая я есть. Я счастлива быть такой, какая я есть. А сейчас я буду считать от 8 до 0. И с каждым счетом вы становитесь более расслабленными, более спокойными, чем когда я считала первый раз. 8, 7, 6. Отпускаем себя. 5, 4, 3. Погружаемся глубже в расслабление. 2, 1, 0. Сейчас ваше тело и разум абсолютно расслаблены и умиротворены. В этом состоянии ваше подсознание имеет огромную силу, и вы можете испытать силу визуального воображения. Представьте свет, яркий белый свет, изливающийся сверху. Он исходит от источника, создавшего все вокруг, и он
принадлежит только вам. Он распространяет любовь, мир, радость и защиту всему вашему телу. Этот свет проникает в каждую клеточку, каждый нерв, каждый орган и систему вашего организма, излечивая и очищая его. И каждый нерв, каждая клеточка, каждый орган излечиваются от этого света и начинают вибрировать на новом уровне здоровья и ментальности. Белый свет, ваш свет, усиливается и окружает ваше тело, как аура, защищает и оберегает вас, ведет вас, направляет вас, высветляет, лечит. Почувствуйте, как тепло проникает глубоко в ваше тело и глубоко в разум. Знайте, этот белый цвет будет всегда с вами. Неважно, где вы будете и что вы будете делать, вы никогда не будете одиноки. Этот белый, божественный свет будет всегда с вами и всегда будет любить вас. Теперь у вас есть сила поделиться или послать свет и любовь любимому человеку. Теперь вы невероятно привлекательная личность. Этот свет — это благословленная любовь всегда в вас. Закон Вселенной гласит, чем больше вы используете этот свет для помощи другим, тем сильнее он становится. Вы чувствуете себя сейчас так прекрасно, так умиротворенно, расслабленно. Сомнения, тревоги, обиды, злость – все стирается из тела и разума этим божественным белым светом. Любые преграды, находящиеся между вами и вашим любимым человеком или вашим сокровенным желанием, исчезают, стираются под воздействием белого света. Все ваше тело находится в покое, все мышцы расслаблены. Попробуйте пошевелить пальцами, почувствуйте, какие они тяжелые и ленивые. Расслабьте ваше лицо, челюсть, все мышцы на лице расслаблены. Сейчас еще раз я повторю аффирмации. Теперь, когда ваше сознание полностью расслаблено, подсознание открыто к принятию положительных аффирмаций. Итак, аффирмации. Я наслаждаюсь пребыванием самой собой. Я наслаждаюсь пребыванием самой собой. Я наслаждаюсь пребыванием самой собой. Я необыкновенный и уникальный человек. Я необыкновенный и уникальный человек. Я необыкновенный и уникальный человек. Чем больше я люблю себя,
тем больше людей вокруг любят меня. Чем больше я люблю себя, тем больше людей вокруг любят меня. Чем больше я люблю себя, тем больше людей вокруг любят меня. У меня есть много прекрасных качеств. У меня есть много прекрасных качеств. У меня есть много прекрасных качеств. Я позитивный и радостный человек. Я позитивный и радостный человек. Я позитивный и радостный человек. Я бескорыстный и светлый человек. Я бескорыстный и светлый человек. Я бескорыстный и светлый человек. Я полон любви и добра. Я полон любви и добра. Я полон любви и добра. Я прекрасен как внутри, так и снаружи. Я прекрасен как внутри, так и снаружи. Я прекрасен как внутри, так и снаружи. Я наслаждаюсь общением с новыми людьми, и новые люди наслаждаются общением со мной. Я наслаждаюсь общением с новыми людьми, и новые люди наслаждаются общением со мной. Я наслаждаюсь общением с новыми людьми, и новые люди наслаждаются общением со мной. Мне интересны новые люди, и я вижу их внутреннюю красоту. Мне интересны новые люди, и я вижу их внутреннюю красоту. Мне интересны новые люди, и я вижу их внутреннюю красоту. Я принимаю людей такими, какие они есть. Я принимаю людей такими, какие они есть. Я принимаю людей такими, какие они есть. Я отпускаю все проблемы прошлого, но я помню все лучшее, и оно остается со мной. Я отпускаю все проблемы прошлого, но я помню все лучшее, и оно остается со мной. Я отпускаю все проблемы прошлого, но я помню все лучшее, и оно остается со мной. Я прощаю и отпускаю всех, кого надо простить, и они меня прощают и отпускают. Я прощаю и отпускаю всех, кого надо простить, и они меня прощают и отпускают. Я заслуживаю счастья. Я заслуживаю счастья. Я заслуживаю счастья. Я достойна настоящей, чистой, постоянной любви. Я достойна настоящей, чистой, постоянной любви. Я достойна настоящей, чистой, постоянной любви. Я привлекаю счастливого, любящего человека в свою жизнь. Я привлекаю счастливого, любящего человека в свою жизнь. Я привлекаю счастливого, любящего человека в свою жизнь. Этот счастливый, любящий человек готов встретить меня. Этот счастливый, любящий человек готов встретить меня. Этот счастливый, любящий человек готов встретить меня.
я нахожусь в правильном месте в нужное время для нас, чтобы встретиться. Я нахожусь в правильном месте в нужное время для нас, чтобы встретиться. Я нахожусь в правильном месте в нужное время для нас, чтобы встретиться. Этот счастливый, любящий человек восхищен моей уникальностью. Этот счастливый, любящий человек восхищен моей уникальностью. Этот счастливый, любящий человек восхищен моей уникальностью. Я счастлива быть такой, какая я есть. Я счастлива быть такой, какая я есть. Я счастлива быть такой, какая я есть. Вы погружены в глубокий сон. Ваше подсознание сейчас создает новый мир для вас. Мир полный любви, достатка, радости, счастья. Наслаждайтесь теплыми волнами, растекающимися по всему телу. Пребывайте в мире и гармонии. Утром, когда вы проснетесь, вы будете чувствовать себя отдохнувшим, полным сил и энергии, абсолютно уверенным в своей силе, силе творить добро. Ваше подсознание будет создавать и притягивать в вашу жизнь позитивные события, которые принесут вам все, чего бы вы ни пожелали. Любовь внутри вас притянет любящего, счастливого человека. Теперь с вами всегда будут магические слова. Внутренний мир. Внутренний мир. Внутренний мир. Произнеся эти слова, где бы вы ни были, в любое время, ваше дыхание станет глубоким, спокойным. И сила белого света разливается по всему телу, создавая крепкую, мощную защиту. Все в ваших руках. Вы творец своего счастья. Помните, чем чаще вы прослушиваете эту запись, тем быстрее вы измените свои мысли. А с ними и мир вокруг себя, и свою жизнь. А пока глубокий сон. Глубокий сон. Глубокий сон.